Самая главная задача сегодня – это создать определенный продукт. Для того, чтобы футбол стал интересен для людей, значит, вернуть людей на трибуны. Очень хорошо, что вот этот матч именно «Динамо Киев» «Шахтер» показал, что у людей есть интерес, есть интерес именно к хорошим матчам. Пришла 51 тысяча людей. Значит, поэтому э, спасибо еще раз и э, средствам массовой информации за то, что они сегодня участвуют в этой, в этой встрече, потому что очень важно выработать четкость, понимание, и это должно, быть, должно работать всем на пользу. Прекрасное начинание. Тренер национальной сборной Андрей Шевченко предложил такую возможность постоянно диалог с клубами, с главными тренерами клубов. Я благодарен всем представителям наших премьер-лиги, саму премьер-лигу, чтобы мы могли за одним столом, во-первых, принимать общие решения, которые бы дали возможность развиваться нашему футболу, в том числе и по вопросы по календарю, по вопросы по единому формату, они должны как раз вот в формате э, таких переговоров, таких встреч. И ни в коем случае это не должно быть навязанная идея или какая-то одна э, чья-то э, э, односторонняя э, навязывание всем клубам. Я уверен, что такая будет встреча будет иметь постоянный характер. И тренерский штаб, и тренера наших клубов премьер-лиги настроены на конструктив, на общение и на то, чтобы из таких встреч было единое мнение, как будет развиваться украинский футбол.